Владимир Астратьев, стрижонок Скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удаленно пискнул. Ничего не было видно. Лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света. Плотнее приник к теплой мягкой маме стрижихе. Она прижала его крылом к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него заводились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму. И они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата. И запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он, — «еще, мол, хочу». «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылось пятнышко света вдали, он, что было духу, закричал: «Скрип!» И даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не отракинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестрами, которые тоже, оказывается, хотели пить. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Когда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них мама серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И когда у них были папа и мама, а у стрижонка Скрипа папы не было. Его сбили из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета до вечера носилась она над берегом и водой. Схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что
стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья. И ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у брата или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадала от мамы стрижихи. Но ему так хотелось есть, а еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое дальше этого пятнышка света. Откуда мама-стрижиха приносит еду и ветреные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно. Но Скрип был храбрый стрижонок. Он полез и полз. Наверное, он бы выпал из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове.